Приветствую всех на своем канале. Сегодня у нас история об исчезновении людей с торгового корабля в 1955 году. До настоящего времени остается загадкой история теплохода Джойта. Считавшееся погибшим судно было обнаружено в океане. Плавало оно без экипажа и пассажиров. Джойта обладала отличными мореходными качествами. 3 октября 1955 года судно под командованием капитана Миллера, опытного и знающего моряка, покинуло порт Апио на острове Упалу, западная Самоа, и взяло курс к берегам архипелага Токелау. Организатором последнего плавания Джойты был молодой новозеландский чиновник Роджер Пирлис. В марте 1955 года его назначили окружным администратором территории Токелау, 3 островков на юге Тихого океана, которые находятся под управлением Новой Зеландии. Он взялся за работу с энтузиазмом, от которого в тех местах давно отвыкли. Новый начальник и его планы пришлись по душе местным жителям. После многолетнего застоя деятельный Пирлис с оксфордским образованием и множеством идей казался им глотком свежего воздуха. За это ему сходили с рук бестактность, высокомерие и странные замашки. Среди прочего он требовал, чтобы за ним всегда ходил полинезийский мальчик с чашкой и блюдцем и по первому требованию подавал ему чай. Назначение застало Пирлеса на архипелаге Самоа, в 450 километрах от Токелау. Это недалеко, по морю такое расстояние можно преодолеть за пару дней или даже быстрее. Проблема заключалась в том, что у Токелау не было регулярного сообщения с соседями. Корабли заплывали туда так редко, что на островах не хватало лекарств и продовольствия. Пирлесу требовался корабль, и он его нашел. На приколе в самоанском городе Апио, где он жил, не первый месяц томилось торговое судно Джаита. В апреле Пирлес выбрал его для первой поездки на Токелау и с тех пор считал, что кораблю следует регулярно курсировать между островами. В правительстве думали иначе, но дали разрешение на 2 дополнительных рейса. Финансовую часть вопроса взяла на себя фирма E.A. Coxon & Company, которая торговала копрой, высушенной мякотью кокосовых орехов, из которой делают масло. Копра была главным экспортным продуктом Токелау, но из-за отсутствия судов ее долгое время не могли отправить на продажу. Представители Coxon, 66-летний Джордж Уильямс и 40-летний Джеймс Уолуорк, вошли в команду в качестве представителей грузовладельца или суперкарго и оплатили 60 200-литровых бочек дизельного топлива, которые немедленно залили в бак Джаиты. Теперь она могла без дозаправки совершить оба запланированных рейса до Токелау и обратно, а остатков горючего вполне хватало для того, чтобы добраться до одного из окрестных островов. Помимо 16 членов команды, на борт Джаиты поднялись 8 пассажиров, в том числе Пирлес, который планировал сопровождать Миллера в обоих плаваниях. Последнего, 25-го пассажира, подобрали в последний момент. 22-летний Джозеф Перейра, направлявшийся на Токелау для ремонта радиооборудования, едва не пропустил отправление. Когда он объявился, его уже вычеркнули из списка, и ему пришлось постараться, чтобы все-таки попасть на корабль. Прежде Джаите никогда не приходилось возить столько пассажиров. Чтобы сделать ее чуть просторнее, Миллер решил оставить на Самоа единственную шлюпку, и все равно в каютах уместились только 10 человек. Остальным пришлось тесниться возле бревен на палубе и ночевать под брезентом. Но другого транспорта не было, поэтому люди терпели. 2 октября 1955 года все было готово к отплытию. Члены команды и пассажиры заняли свои места на борту, Джаита отчалила и взяла курс на Токелау. Когда провожающие разошлись, единственный исправный двигатель испустил клуб дыма и заглох. Морякам пришлось сесть на весла и грести обратно. Судно всю ночь простояло в порту и снова вышло в море лишь в 5 часу утра. На этот раз его никто не провожал. Со скоростью 5,5 узла Джаита могла добраться до Токелау через 47 часов. Когда она не появилась в срок, на острове подняли тревогу и запросили помощи военной авиации. На следующее утро летчики начали поиски пропавшего судна с воздуха. Безрезультатно. В море не было ни Джаиты, ни следов кораблекрушения, ни надувных спасательных плотов, на которых могли быть пассажиры и моряки. Спустя неделю, когда надежды на спасение уже не осталось, поисковую операцию решили свернуть. Джаита нашлась спустя 5 недель, когда страсти почти улеглись. 10 ноября 1955 года капитан торгового судна Тувалу заметил сильно накренившийся корабль недалеко от Фиджи. Чтобы попасть в эту точку,
Джаити следовало отклониться от маршрута почти на 1000 километров и следовать не на север, где располагается Токелау, а на юго-запад, в направлении Фиджи. На корабле было тихо и темно. Моряки обратили внимание на поврежденные надпалубные постройки, в частности, площадку на крыше рубки. Тувалу радировал о находке в ближайший порт и оставался возле Джаиты около 24 часов, пока не прибыл буксир, который доставил найденное судно на Фиджи. Когда из Джаиты откачали воду, оказалось, что на борту действительно нет людей, ни живых, ни мертвых. Все 25 человек бесследно исчезли. Спасательные плоты и жилеты, впрочем, тоже отсутствовали, как и навигационное оборудование, в том числе хронометр и секстант. Бортовой журнал и пистолет Миллера также испарились. Пропали не только мелкие вещи, которые при желании можно захватить с собой. После осмотра корабля стало ясно, что отсутствует большая часть груза, около 4 тонн бревен, керосина, продовольствия и других товаров. С 70-килограммовыми тюками не так просто справиться, особенно в экстренной ситуации. Когда Джаиту отыскали, это не только не прояснило ее судьбу, а наоборот, породило новые, куда более сложные вопросы. Подобных загадок не встречалось с 1872 года, когда в Атлантике нашли бригантину Марии Целеста, на борту которой не было ни души. Лесли Хопс. Журнал Life, декабрь 1955 года. Количество топлива в баках свидетельствовало о том, что двигатель работал около 40 часов и остановился лишь в 21 час 30 минут 4 октября. За это время Джаита покрыла львиную долю пути к Токелау и была в 50 километрах от пункта назначения. 1000 километров в направлении Фиджи корабль преодолел уже с неработающим мотором, по воле волн и подводных течений. Судя по положению выключателей, инцидент, который привел к гибели Джаиты, произошел в темное время суток. Кроме того, выяснилось, что кто-то успел включить бортовую радиостанцию и настроил ее на волну, по которой передают сигналы бедствия. Усилия были тщетны. Из-за неисправной электроники сообщения никто не услышал. Похоже, люди покинули Джаиту почти сразу. Если бы они остались хотя бы на несколько дней, им понадобилась бы еда, но мясо в холодильнике и питьевая вода остались нетронутыми. Кроме того, на судне не нашли ни бумажных записок, ни посланий, нацарапанных на палубе или борту. Видимо, у команды и пассажиров Джаиты на это не было времени. Но с чего такая спешка? Корабль не зря называли непотопляемым. Благодаря пробке и пустым бочкам он не пошел ко дну даже после того, как трюм заполнила вода. О том, что же произошло роковой ночью, оставалось только гадать. И люди гадали изо всех сил. Ни одна из предложенных версий, в том числе о столкновении, взрыве, посадке на мель, пиратстве и бунте на борту, не подкрепляется фактами, признавала газета New Zealand Herald в декабре 1955 года. Оставались естественные причины вроде гигантской волны, смывшей всех людей за борт, водяного смерча или извержения подводного вулкана. Официальная комиссия, которая расследовала обстоятельства исчезновения людей с Джаиты, предпочла более прозаичное объяснение. После опроса экспертов она пришла к выводу, что причиной инцидента была сломанная охладительная трубка, через которую в трюм хлынула забортная вода. Попытки заделать течь провалились, а откачивать воду было нечем, имевшиеся помпы оказались бесполезны. Хотя пробка удержала судно на плаву, люди предпочли покинуть его на плотах и, вероятно, погибли. И виноват во всем этом капитан Миллер. Он знал, что на Джаити исправен только один двигатель, знал, что радиостанция не работает, знал, что шлюпка осталась в Самоа, но все же вышел в море. Если бы не он, трагедии можно было избежать. Бегство на плотах. Официальная версия не объясняет, почему люди предпочли покинуть непотопляемый корабль. Среди пропавших был и Миллер, который прекрасно знал о пробковой обшивке и не мог не понимать, что на плоту у него меньше шансов на выживание. Самоанский чиновник Питер Плоумен, инспектировавший Джаиту в августе 1955 года, утверждал, что капитан неоднократно рассказывал ему о неуязвимости своего корабля и клялся, что не оставит его ни при каких обстоятельствах. Тот же вопрос терзал и главу комиссии Чарльза Марсака. «Не представляю, что могло заставить его бросить корабль», — признавался он. «И не верю, что он это сделал». Можно вообразить, о чем думал капитан Дасти Миллер, глядя, как болтается на волнах его корабль, почти затопленный, сданный в наем, весь в долгах, с изношенными моторами, водой в трюме и испорченным грузом, и на нем 24 души, попавшие в эту передрягу по его вине.
А ведь одной шлюпки или даже радиопередатчика, быть может, хватило бы для того, чтобы спасти их всех. Он был единственным по-настоящему опытным моряком на борту. Племянник Сомерсета Маэма, английский писатель Робин Маэм, много лет пытался найти разгадку. Он побывал на Самоа и Фиджи, поговорил с людьми, которые знали Миллера и других персонажей этой истории, и даже приобрел сам корабль. В 1962 году он опубликовал книгу «Тайна Джаиты», в которой изложил свои версии. Маэм подозревал, что во время катастрофы Миллер получил серьезную травму и был без сознания или погиб. Причиной мог быть конфликт с доктором Парсонсом, который хотел покинуть судно, или со старпомом Чаком Симпсоном, возможно, требовавшим повернуть обратно. На травму и причастность Парсонса, по мнению Маэма, могли указывать окровавленные бинты и врачебные инструменты, якобы найденные на палубе судна. Другие источники это не подтверждают. Друзья, а на сегодня это все. Всем спасибо за внимание. Поддержите канал лайком и подпиской.